Дизайнеры ведь редко вытаскивают это у заказчиков, тему с триггерами. Очень мало кто с тонкостями какими-то подходит к ремонту, да, потому что приходит клиент, который может сам не понимать собственного запроса. Люди иногда создают себе такой дом, в котором, небезопасно, может быть. Я не говорю про там открытую проводку или еще про что-то, а про то, что такой получается интерьер, в котором, нет триггеров, которые срабатывают на тебя как дом. Красиво, но нет вот этого вот ощущения тепла.